раньше лучше выли. Зима так зима была, мороз так мороз. А сейчас не поймешь, что. Раньше хорошо было. Зима, зима, лето, лето. Сейчас лучше. За отопление надо меньше платить, пока тепло. На улице стало бы цена получше. Теплее стало, можно чаще на улицу выходить. Можно на лыжах каждый день кататься. В холода-то не особо не покатаешься. А в лесу было холодно. Но там плюс был. Когда очень холодно, очень... солнце ярко светит, небо чистое. А в такую погоду оно серое. Раньше было лучше. Раньше были морозы, вьюги. А сейчас экология поменялась. Ужасно. Мне не нравится. На зиму вообще не похоже, потому что 19 января должен быть мороз. Минус 30, а сейчас минус 5. Это не погода. Хочется нормальную зиму. Мне такой вот осень, мне всю жизнь осень на Урале, мне не нравится. Да офигенная зима, чего вы переживаете? Мне очень нравится. Снега, правда, мало, кататься хочется. Нормальная европейская зима. В кроссовках можно ходить. Не знаю, мне кажется, они такие же. Просто любая погода, я воспринимаю как есть, так есть, и все. Так и живу. Раньше зимы были лучше тем, что они были морознее. Мороз стоял. Сейчас люди 5 градусов, ой, холодно, все, уже боятся. А раньше люди как-то закаленнее, что ли, были. Вот. Зимы, как бы, соответственно, морозы, нормально все гуляли. А сейчас маленький мороз, люди боятся гулять. Как бы в основном большая масса предпочитает сидеть дома, потому что их пугает там 5-10 градусов мороза, все уже холодно. Раньше были зимы лучше, однозначно, потому что был снег пушистый, и снеговиков мы делали, играли, и сейчас в основном грязь одна. Мне такая зима не нравится. То есть, если мороз, то мороз, если тепло, то тепло.